Чья собака лает в доме? Надоели эти сообщения? Сейчас расскажу, как избавиться от этой проблемы. Не оставляйте собаку сразу одну на длительное время. Если по-простому, уйдите сначала из дома на 5 минут, потом на 10, на полчаса, на час, на 2, 3, 10 и так далее. Чтобы собака понимала, что вы возвращаетесь. У нее не было стресса. Уходя из дома, не забываем оставлять собаке лакомство или игрушки внутри с кормом, чтобы собака отвлекалась на это. А также один из лайфхаков – это оставить включенный телевизор, чтобы собака не чувствовала себя одинокой. Если вы только вышли из квартиры и собака сразу начинает лаять, ни в коем случае не возвращайтесь домой, чтобы это поведение не закрепилось у собаки. Также существуют различные гаджеты, чтобы отучить свою собаку лаять, а об этом в следующем видео. Не забудь подписаться, чтобы не пропустить.